Скажите, вот насколько ускорился возможно, процесс растаможки? Какие изменения вы заметили, перейдя на таможню? Uh, ну, у нас доходило до того, что при подаче документов на таможенное оформление в городе Днепропетровске мы uh, сталкивались с тем, что подавая полный пакет документов, включая даже экспортную таможенную декларацию завода-изготовителя, нам uh, в консультациях писали, что не полный пакет документов отдан, и поэтому применяется шестой резервный метод, и там уже совсем другая стоимость. И мы э, вынуждены были оплачивать повышенные э, учения заборов по НДС и затем судиться в положительное время. Здесь в Одессе этого не происходит. Не происходит э, необоснованного применения шестого резервного метода, поэтому растамаживание происходит э, абсолютно спокойно рабочем режиме. Причем я хочу заметить, что наша компания по формальным признакам не попала в так называемый белый список компаний, которые растамаживаются по совсем упрощенной процедуре. Мы растамаживаемся по обычной процедуре. И, тем не менее, никаких проблем на сегодняшний день не существует. Возможно, кто-то из ваших компаньонов, либо коллег по цепу в Петровском регионе фестерс, уже оценил общаетесь с ними, мы, мы, мы информацию о нашем успехе скажем так, широко не распространяли, потому что хотели понять до конца полную картину. Но на сегодняшний день уже есть, скажем так, конкретный результат, и, конечно, при общениях мы будем рекомендовать остамаживаться не по месту нахождения а по, по 10, потому что это проще. Еще. Скажите, какую продукцию вы именно привозите? Мы влезем металл в кулонах, оцинкованный и оцинкованный спортивный.